немножко расскажу сегодня вам про модель Хлам 7180, плюс преимущество напольного стекла компании Хлам. Это самая большая моделька у завода. Она, помимо того, что вся в талькохлорите, либо в песчанике, можно разные сделать облицовки, также она с огромной теплоаккумулирующей вставкой. То есть до 16 часов теплоотдача у таких печей может быть. Так как тут дверь очень тяжелая, нижний ящик открывается вот таким образом. Он выдвигается вперед. Сюда можно закладывать какие-то небольшие дрова. Регулировка происходит. Термодатчик вот он внутри. Бокс для сбора пепла. И чтобы, значит, производитель заботится о вас, чтобы не испачкать помещение пепел, можно спокойно вот так вот закрыть и пронести по комнате, не пачкая помещение. Следовательно, вот эту крышку желательно перед тем, как использовать печь, положить обратно на дно. Направляющие колеса, которые помогают вам упрощать закрывать уплотнительное кольцо. Так вот обратно закрывается. Тут также есть поворотный колосник. Чтобы не вручную пепел убирать, можно просто повернуть